Новорічний привіт усім, хто студіює. Наша студійна команда, як і обіцяли, перегортаємо нову сторінку разом. У сьогоднішньому випуску криворізьке студентство розповість, як згаяти час тим, хто вже встиг скинути залікові та екзаменаційні хвости. І першому це зроблять дівчата, які класно знаються на декоративних смаках дівоцтва. Сьогодні я хочу вам розказати, як звершена швидко і легко із самих легких подручних средств можна зробити плавачу свічку. Для цього нам понадобиться сироп, сахар. А также мы вырезаем из кожуры апельсина звездочки, елочки, снежинки. Далее можно вырезать из морковки. Следующим этапом мы берем веточки ели после бусинки разного цвета. Далее поеточки и водичка, которая нам нужна. Мы берем воду и заливаем ее в наш бокал. Аккуратно мы это все проделываем. После этого мы берем свечечку. Вот. После мы ее поджигаем. После того, как мы это все проделали, мы кладем в бокал свечечку, поджигаем ее, и наша плавающая свеча готова. Сегодня я расскажу вам, как готовить два вида коктейлей. Первый коктейль у нас называется флюгер, второй называется испанский лимонад. Ну, начнем, пожалуй, с флюгера. Для этого нам понадобится э, вишневый сок, кусочки мелко нарезанного киви. Э, также понадобится сироп. В данном случае мы брали сироп из э, черной смородины. Э, теперь приступим к приготовлению. Для этого нам понадобится шейкер. А также в, в состав коктейля входит минеральная вода. Э, наливаем сок в шейкер. Потом к нему добавляем минеральную водичку. Берем ложечку и насыпаем туда мелко порезанные киви. И добавляем немножко черничного сиропа. Закрываем наш шейкер немножко все это смешиваем. Не сильно так, чтобы у нас водичка газа не пошла. Вот. Смешали. И теперь ложим в стаканчик лед. Лед у нас с кусочками замороженной черники, как вы видите. Наливаем наш коктейль. Украшаем это все, вложим кусочек киви сверху, так чтобы он у нас не провалился. Опускаем его в соломинку. Заранее проделаем дырочку, чтобы потом он у нас не провалился. И опускаем туда слишком такой замечательный зонтик. Пожалуйста, коктейль готов. Второй коктейль у нас будет называться испанский лимонад, и для его приготовления нам понадобится апельсиновый сок. В данном случае я взял э, сок сицилийского апельсина, он имеет такой характерный красноватый оттенок. Э, потом мы добавляем туда также мелко нарезанный мандарин э, и кидаем туда лед. И также для оформления вот этого коктейля нам понадобится желтый сахар. Его можно приготовить, в принципе, в домашних условиях. Надо всего лишь на все пищевой краситель. Смешивается он со спиртом. На сахар это все, это все высушивается, он приобретает такой желтоватый оттенок. Для начала нам нужно намочить стаканчик легонько в водичке, смочить хорошо, вот так вот. И опускаем его в желтый сахар, чтобы у нас покрылись полностью краешки этого стакана, вот такой ответ он будет иметь. Потом добавляем туда лед стаканчик наш, берем шейкер, наливаем туда наш апельсиновый сок, вот, добавляем в него также минеральную водичку ложим кусочки мелко нарезанного мандаринчика. Берем половинку лимона, выжимаем сок. Закрываем наш шейкер. И легонечко струшиваем. Все снимать. Выливаем это все наш стаканчик. Берем дольку лимона, разрезаем ее так пополам до центра, чтобы можно было ее опустить на наш стаканчик. И так же самое проделаем с долькой апельсина. Ложим туда красивую трубочку. И, пожалуйста, наш коктейль готов. Наступна наша порадниця точно для терплячих відмінників. Адже змайструвати снігову людину, нехай і не зі снігу, повірте, справа не з легких. Що там говорити про змію символ 2013 року. Таке варто побачити. Для того, щоб сделать снікарнюка, нам нужно такие модулі. Для этого ми беремо чистий різ бумаги, складываем вдвоє, розриваємо. откладываем, еще складываем вдвое. Слаживаем вдвое, вот так вот, еще вот так. Теперь разворачиваем. Делаем как самолетик. Теперь загинаем Выворачиваем. И получился у нас один модуль. Для того, чтобы сделать первый ряд, нам нужно вот ставим вот так вот и прикрепляем. Первый ряд у нас должен составлять 22 модуля. То есть мы берем один к одному и считаем. У нас и верхних, и нижних должно быть 22 штучки. Последний мы можем закрепить. То же самое. Потом ряды идут так же, самослаживаем. Берем, получается, конец вот этого и вот этого. И одеваем модуль. И потом, соответственно, считаем ряды. И после этого, получается, снеговик у нас, когда мы сложим эту композицию. Здається, не уминули жодного моменту святкування студентського нового року. Хоча ні, не поговорили про музику. Готові виправитись далі. Про німе кіно. Ми любимо кіно, намагаємося показувати щось неформатне, те, що не дивляться, не, не транслюють в наших кінотеатрах. От і ну, німе кіно це така ціла площина, велика. Яку, про яку багато хто навіть не здогадується, але Німекіно дуже, дуже таке. Ну, там, там абсолютно інші шляхи донесення інформації, донесення емоцій. от, І ну, тепер це взагалі така класика, тобто людина, яка сидить і прямо на твоїх очах робить музику, робить саундтрек. От, і я пропонував кільком криворізьким піаністам. Ризикнути і спробувати, але всі вони боялися. А потім я побачив, що наш добрий приятель, людина з якою ми давненько вже співпрацюємо, Олексій Боголюбов він в Києві з, з, з однієї з культурних організацій вони зробили подібну акцію. Я тут же зв'язався з ними, Льоша, давай треба це в вкром роз зробити. Він сказав з радістю, і отак от, от народилася ця подія. Я бачу, що відбувається на екрані, і в от від того, это це було раніше, моє кіно з тапіором, коли було Главное, не мое кино, а топер приходил, и даже топер это от слова как стучать барабанить. Вот. А в этой ситуации я хотел ну, решил немножко усовременить этот вариант. Это вот, э, когда я учился еще в училище, была такая интересная ситуация, что я собирал вокруг себя своих однокурсников, ставил их перед собой и просил. Э, ну, и играл с них их образы. Поэтому, когда мне предложили сыграть немое кино, это было мне интересно, потому что это то, что я люблю делать: играть с, с чего-то, или с людей, или с каких-то объектов их образы. импровизация для тебя, это, может быть, главное в жизни, насколько мы знаем про твою творчесть? Сегодня это будет полностью импровизация, или я как-то готовился? Я могу сказать, что вот так вот, чтобы сидеть и думать, что я каждому моменту буду играть, я этого не делал. Но я могу сказать, что этот фильм я уже просто, получается, играю уже третий раз, поэтому я уже его хорошо просто знаю. Но так вот именно как момент, что что, как, ноты там. Но если честно, вот один момент есть, который я придумал. Вот просто честно, вот если так откровенным полностью быть, то один момент есть, который я придумал и ради того, чтобы было всем интересно. Расскажи нам по Сократу, по каледочице его Там есть такой момент, когда там есть один момент, когда, в общем, все просят, чтобы этот вот бродяга сошел с памятника. Он почти в первой сцене. И в этот момент, из-за того, что этот памятник открылся, начинается играть гимн. Так я вот придумал играть, а там в оригинале играется гимн в США. А я придумал сыграть наш гимн. Ну, это ради ш... Шоу. Да, Чтобы посмеялись. еще не так далекий и от пригадай Можливо может, все-таки провести параллель между немым старым кино из Чарли Чаплином и студенческим нынешним житием? Как поминаешь себя, как студента в Криворожском музыческом училище? Я могу сказать, что вот я помню в Криворожском музыкальном училище было очень интересно жить. Вот именно момент такой, что я ощущал это не как обучение, а я ощущал туда, я почувствовал разницу, я объясню я ощущал, когда я пришел, и мы там жили. Мы приходили туда в 6 утра, занимались и уходили вечером всем там, как-то тоже там все пары, все так построено. А еще учитывая то, что я живу на Заречном, то ехать туда-обратно домой никак не удавалось. Поэтому я жил в этом месте. Это красивое училище, и все там, зеркала, и все это очень красиво. С сравнением есть, ну не для киевского телезрителя будет сказано, но в Киеве, конечно, когда заходишь, это бывшая больница, это бывший морг. То есть это, это факт, это факт. И, когда, и мой первый вопрос, как я здесь буду жить? То есть там обучение, конечно, построено немножко по-другому. Там действительно люди приходят и э, учатся. То есть именно, ну как, не то, что учатся, там тоже учатся. Но там тут они учатся, семьи. Да, из, как с жизнью так учатся. В Киеве, конечно, все немножко построено по-другому. И я помню это как, в, особенно обучение в Криорожском музыкальном училище, как вообще очень, очень хорошие вещи. И то же самое и музыкальную школу свою. С Алексеем Боголюбовым впервые встречаетесь на сцене? Нет. На сцене нет. 10 років, я з ним встречається на сцені. А розкажіть, звідки така довга ваша. Я просто по <рес> музиці. Чи не вважаєш ти, що це застаріле мистецтво і що виконувати роль тепера власне, не кожен гадач знає, хто такий тепер, що це доволі старомодно або якось не сучасно? От іменно я и предлагаю такий новий підход. Тобто, можна посмотрите на це як не моє кіно і грубо говоря, мой сольний концерт. То есть, понимаете, да, это получается одно. Это не то, как я к нему кино, хотя я к этому стремлюсь. Я настолько хочу слиться, чтобы на десятой минуте меня уже никто не замечал, чтобы все смотрели это, в общем, как картинку. Это важно для меня. Но, тем не менее, я к этому отношусь не как к топеру, а как мой сольный концерт. То есть я сажусь и играю сольно импровизированную музыку, импровизированные концерты. Такие опыты есть ну, в мировой практике, что ли, пианисты просто играют импровизированные сольные концерты полностью от начала до конца. Так это то же самое, просто я это... Мне есть что-то, что мне дает эмоцию для этого. То есть эти образы я вижу прямо на экране, а не в своей голове. И мне кажется, и зрителям это тоже интересно, потому что не всегда зрители могут знать, о чем я думаю, когда играю, а тут они видят, о чем я думаю. Мне кажется, это может быть очень интересно. Когда я играю, ну, важно очень знать джаз для того, чтобы хорошо играть с глубины. То есть знать его от рэхтаймов до свинга, бибоп, хардбоп. Все вот именно вот все стили, которые джазовые, ну, то все надо постепенно провести, да, чтобы потом играть современную музыку. То же самое, для того, чтобы по-настоящему понять, что такое кино, было бы очень круто посмотреть его с самого начала. И это действительно, это такой мир, увлекаешься. Я играю, у меня всегда в последний момент «Огни большого города», всегда я его посмотрел, кроме того еще, что играл три раза, еще, может быть, два раза посмотрел, ну вообще. У меня всегда в конце слезы. Я всегда, всегда. Я потом почему быстро сбегаю со сцены, чтобы этого никто не видел. Потому что так круто этот последний момент, когда она его узнает. Это просто, просто это... Фу, я даже сейчас у меня мурашки по коже. Это очень круто. Бадірились? Ну то й лишайтесь у цьому ж настрої. Адже далі на нас чекає сюрприз від наймолодших глядачів нашої програми Студія. Я першечок. Я вчуся невідмінно. Буквар читаю, а не по складам. Тому студентам стану неодмінно науку гристи і сесії складати. Ще середи о 21.30, коли малят вже укладають спать, я буду в повні, я зможу в повній студії дивитися, а твої сам у ній повиступати, коли студентом безумовно стану. Всі іспити зумію поскладати і врешті-решт з'явлюся на родані студентам з новоріччям привітати. Добродії колеги і сердеги вітають вас весь наш перший клас. І нехай на флайн зі вашої шеренги віднайдеться місцинка і для нас. Що середи о 21.30, коли студенти налягають спать, я буду з вами в студію, дивитися. І вам успішних іспитів бажать тринадцятий, хай буде справедливим і довжелезним, наче кривий ріг, і дід Мороз квіточок хай щасливим вам подарує якраз під новий рік. Сподіваємось, Дід Мороз із завданням впорається. Ми ж, Руданівці, точно впораємось із новою дитячою програмою. Не відкриватимемо усіх секретів, але готові сказати вам, що це буде справжня країна. Наша країна студія із своїм новорічним завданням ми гадаємо, впоралась. Зустрінемось за тиждень на телеканалі Рудана о 21.30 у програмі Студія з новим роком вас і будьте завжди в епіцентрі молодіжного життя.